Кто стучит по батарее ночью? Я живу в обычной панельке, и я бы никогда не поверил в мистику, если бы это не повторялось каждую ночь. Ровно в 2 часа 22 минуты батарея начинает стучать. Не гул, не «пошел воздух», а четко, как будто кто-то стучит ногтем по металлу. Первую неделю я терпел. Думал, соседи, отопление, старый дом. Но потом заметил странное. Стук начинается только когда я уже лег. Если я встаю, он стихает. Ложусь обратно, возвращается. В одну ночь я не выдержал. Встал, включил свет, подошел к батарее. И просто положил на нее ладонь, проверить вибрацию, понять, откуда звук. Металл был теплый, но под ладонью ощущение, будто что-то стучит с другой стороны, изнутри. Не так, как стучит труба. Как будто там есть ритм. Я отдернул руку, и стук оборвался. Полная тишина. Я уже выдохнул, и тут батарея снова застучала, но иначе. Пауза. Как будто кто-то пытается объяснить. И самое мерзкое — это не громко. Это тихо, но так близко, что кажется, звук идет не из батареи, а изнутри комнаты. Я стою и смотрю на нее, и замечаю, на краске, прямо на ребре, проступает влажный след. Тонкая дорожка воды, будто кто-то провел пальцем, и след медленно тянется вверх, к воздухоотводчику. Я подставил стакан, чтобы проверить, может, капает, и в этот момент стук прекратился. А через секунду из батареи раздалось едва слышное шипение. Как будто кто-то выдохнул. И я услышал голос. Не в комнате, не рядом, прямо из металла. Очень тихо. Одно слово. «Открой». Я замер. Сердце в горле. Я даже не понял, что именно открыть. Окно, дверь, кран. И тут батарея стукнула один раз сильнее обычного. Как точка. А потом тишина. С тех пор я сделал одну вещь. Я каждую ночь оставляю свет в коридоре включенным и никогда не ложусь ровно в 2 часа 22 минуты. Потому что однажды я все-таки лег, и стук начался снова, только теперь он был не по батарее. Он был по моей стене. Прямо там, где батарея крепится, будто кто-то уже вышел. И просто ищет, где тоньше.